Уважаемые друзья, зрители моего канала, приветствую всех, случайные зрители, кто водит баранку, кто автомобилист, кто тем или иным способом связан с сегодняшним праздником, Днем автомобилиста, разрешите вас поздравить от всего сердца и прочитать стихи, вот так. Чтоб колодки не скрипели, фары в темноте горели, чтоб бензин не дорожал и домкрат без дел лежал, чтоб дороги без баранов и мотор ревел исправно, чтоб сотрудник ДПС с курса вашего исчез. Всех, кто знает толк в машинах, за рулем, кто просто ас, кто привык к дорогам длинным, с праздником отличным вас. Пусть авто вас не подводит, ни гвоздя, ни жезла вам. Солнце при любой погоде и назло любым ветрам. Счастья семьям, сил, удачи, дружбы, радости, побед. Близко пусть мечты маячат, пусть горит всегда зеленый свет, друзья. Поздравляю всех с Днем автомобилиста. Желаю также крепкого всем здоровья, душевного спокойствия. И всех-всех, всех-всех благ вам. Ну вот, будьте хранимы Богом.